Всем привет, дорогие друзья! Сегодня будем играть в игру под названием «Мой маленький котенок». Вот он наш котенок, и давайте мы сейчас займемся им, поиграем с ним. Так, у нас вроде бы что-то обновилось. И всем привет, дорогие друзья! Сегодня будем играть с нашим котиком Бубу. Вот он наш котик, давайте его помоем. Тут он у нас грязный весь, намылим его. Так вот и посадим в ванную. Так, теперь у нас такой он чистый. Так, ну... Так, сразу на улицу почему-то пошел. Так, и давайте сразу перейдем к гоночкам. Заработаем пару монеток. Так, гоним. Ой-ой-ой, перевернулись. Надо было затормозить, конечно. Так, ну, давайте попробуем заново. Так, канистру берем. Аккуратно, сейчас главное не перевернуться. Вовремя отпускаем газ. Так, и все равно перевернулись. Ну хорошо, пойдемте в дом. Так, пойдем внутрь. Так, кто-то звонит нашему котику. Мышка тут бегает, офигеть. Так, давайте купим. У нас есть сейчас 107 монеток. Мы купим, пожалуй, молочка и хлеба. Так вот, и теперь мы можем кормить нашего котика. Кто у нас был голодный. Так, хорошо. Нам стали доступны мини-игры. Так, колесо фортуны давайте крутанем. И нам выпадает... лекарство. Так, пойдемте дальше. О, у нас тут подарочек. Один бриллиант. Ой, какая комнатка здесь у котика. Угу. Так, что у нас тут еще есть? И все, мы опять вышли на улицу. Ну, пойдемте играть в мини-игры. Будем играть в эту вот игру. Так вот, собираемся. Угу, прошли уровень. Так, и так вот. Заработали 2 монетки. Так вот. Так вот. Все быстро получается. Так, здесь мы вот так, так. Быстренько все проходим. Уже 6 монеток мы зарабатываем. Так. Угу. Все. Так вот. Давайте последний уровень, который мы пройдем сегодня. Стоп. Угу. Как нам здесь быть? Угу. Ну все, на этом уровне мы закончим. Ну и на сегодня все. Наш котик устал. Положим его спать. До скорой встречи. Так, пропрыгнули комнату. До скорой встречи. Пока. Так, ну и вот мы в комнатке нашей. И давайте мы поиграем. Так, и смотрите, у нас картина, которую мы рисовали очень-очень давно. Надо ее перерисовать.
Так, и у нас появилась вот такая вот елочка. Надо бы ее, наверное, разукрасить. Лапками котика вот так вот. Так, ну, зеленого цвета у нас нету. Будет у нас елочка такая синяя. Так, вот сейчас мы покрасим ее аккуратненько. Игрушки у нас будут красные. Вот так вот мы сделаем. Так, тут можно менять цвет. Давайте попробуем найти зелененький. Так, в принципе, вот такой пойдет. Сейчас мы покрасим елочку нашу. Так вот. А игрушки у нас уже будут красные. Так. Так. Ну, аккуратно у нас не получается. Ну, и так пойдет. Так, и звезду обязательно красный. Так, надо... Так, опять. Вот он наш зеленый. Так, подождите, нам нужен коричневый. Только что он у меня получился здесь. Сейчас мы еще раз попробуем. Ну, в принципе, такой тоже... Ну, хотя нет. Вот такой, в принципе, пойдем. Так, и у нас получилась вот такая вот елочка. Давайте здесь игрушки покрасим в синий. Так, и вот, ну, пусть вот так вот у нас и останется. Так, ну, оставляем. Идем дальше теперь. Так, чем мы сейчас можем заняться? Ну, наш котик устал, мы давно с ним не играли. Давайте его отправим на... попрыгать на нашей кроватке. Вот так он у нас прыгает. Он уже давным-давно не прыгал, он все ждал, когда он будет прыгать. Так, давай сальтуху. О, молодец. Мы заработали печенюшку. Вот такой вот у нас котик. Так, а какой-нибудь другой трюк? Вот этот, например, первый. По-моему, он у нас только делает один трюк. Да. Ну, ничего страшного. Потом выучит еще какой-нибудь трюк. Так, давайте покормим его. Мы одну печеньку все-таки заработали. Теперь должен быть сыт. И теперь у нас вот такая вот елочка. Ну, но, в принципе, он хочет играть в прятки. Наш котик хочет играть в прятки. Так, а давайте посмотрим, что у нас здесь. Ничего нового. По-моему, было какое-то обновление. Давайте сходим в гардероб. Посмотрим, что у нас там есть. Так, ну у нас есть, как обычно, подарок. Здесь мы можем переодеться в Деда Мороза. Здесь, как раз у нас есть 8. Смотрите. И мы идем на охоту за бабочками. Так, стоп, надо одеться. Шапочка, сачок и бабочки. Все, и мы готовы на охоту. И, пожалуй, в таком костюме мы сегодня отправимся на Хэллоуин. Так, ну, значит, давайте соберемся. Все, мы пошли вот на улицу. Берет он свой портфельчик. Наш котенок. Так. Отправляемся по новой. Все, у нас теперь есть снимочек. Так, дальше мы подходим к песочнице. Песок очень горячий. Так, и нам надо все сложить обратно. Наши конфеты. Так, ну это вот сюда.
пирожное сюда, чизкейк сюда, мороженое сюда, другое мороженое сюда. Сюда, угу. Мишка сюда. Ну вот и все, мы все собрали. Мы опять отправляемся на улицу. Так, теперь у нас кран. Да, какие шишаки. Так, ну ничего страшного, будем лечить нашего котенка. Так, и еще где-то, по-моему, хвост должен быть прибинтован или нет. И поэтому давайте продолжим. Сегодня наша задача такова. Мы будем, значит, играть котиком, кормить его. Сейчас у нас... Привет, привет. Сейчас у нас, как видите, нету еды, чтобы покормить нашего котика. Поэтому мы будем сейчас зарабатывать. И давайте начнем вот с этой игры. Такой вот у нас котик игривый, смеется все время. И сейчас нам надо собрать крокодила. Так, где тут у нас он? Так, заработали мы теперь одну печеньку. Как она правильно называется-то? Так, теперь нам надо собрать рыбку. Так, теперь нам надо собрать петуха. Где у нас он тут? Так, наверное, ближе будет сюда. Так. Так, уже заработали 3 печеньки, и теперь надо бегемота. Так, и вот мы заработали 4 печенюшки, и давайте его теперь покормим. Кушай. Ты у нас голодный весь день. На, мой маленький. Так, немного покормили нашего котика. Давайте что-нибудь нарисуем. Давайте нарисуем котенка. Здесь вот такая штука прикольная есть. Типа вот он лапами вот так вот ходил здесь. И вот сюда. Блин, прикольно. Так, давайте нарисуем котенка. Ну, здесь неудобно рисовать. Я не самый лучший художник. Что получится, что получится. Как-то так. Ну, довольно смешно, но ладно. Так, ладно, продолжим. Так, теперь чем мы с тобой займемся, котик? Мы можем с тобой, в принципе, поиграть в прятки. Если ты хочешь. А можем что-нибудь другое поделать. Ну, давай. Поиграем с тобой в прятки. Вот он у нас от нас спрятался. Так, где наш котенок? А вот он. Он под кроватью был. Так, теперь где он? Где этот хвостатый? А, вон он за окном. На улице спрятался. На подоконнике. Так, а теперь он за зайкой сидит. Ё-моё. Оп, попался. Заработали печенюшку. Теперь он опять под кроватью. Вы его видите? Вон он сидит. Думал то, что его не заметил. Так, теперь ты где?
хвостатый. А теперь он вообще прям хорошо спрятался. Я его не... Ага, вон он. За светильником был. Котик, ты где? Котик. Куда он делся? Я его честно не вижу. А, вон он. У жирафика. Нам уже... Он уже нам подсказку дал. Так, и давайте последний раз его найдем. Вон он в комоде сидит. И пойдем его покормим. Что мы там заработаем? 2 печеньки. Еще одну. О, он хочет на машинке покататься. Ё-моё, смотрите. Это, наверное, радиоуправляемая скорая помощь. Ого. Посмотрите, офигеть.